Москве прошло селекторное совещание реализации региональной адресной программы по переселению граждан из аварийного жилищного фонда в Якутии. В совещании принял участие глава региона Айсен Николаев, рассказывает Наталья Сазонова. Совещание проводилось в режиме видеоконференции. Напомним, что закон президента Российской Федерации от 2007 года установил правовые основы предоставления финансовой поддержки субъектам Российской Федерации и муниципальным формированиям на проведение капитальных ремонтов многоквартирных домов и переселение граждан из аварийного жилья. Вот прямо сегодня принимается в первом чтении закон по решению главы государства о продлении работы фонда до 2026 года. Мы начинаем реализацию уже новой программы переселения из аварийного жилья. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев рассказал о том, что уже сделано и какие работы предстоит выполнить. Якутия продолжает, в общем-то, объективно анализировать ситуацию с качеством жилья, в том числе аварийного. И уже заявка, которая сейчас передана, она рассчитана на 900 тысяч квадратных метров. Это самая большая заявка из всех субъектов Российской Федерации. Сегодня мы выразили благодарность и Сергею Вадимовичу Степашину, и Константину Георгиевичу Цицину за ту поддержку, которую мы сейчас получаем в рамках подготовки к началу реализации второго этапа. Якутия будет расселять свыше 900 тысяч квадратных метров аварийного жилья на период до 2024 года. При этом мы получаем 60 с лишним миллиардов рублей из федерального бюджета. Это практически 14% всех средств, которые выделены по Российской Федерации на решением президента нашей страны Владимира Владимировича Путина. Было отмечено, что к Новому году в Ленске, Нерюнгри и Серебряном Бору многие смогут получить новое жилье. Наталья Сазонова, Михаил Кулаков, Москва.